Убрать у отведенные термины и с высокой якостью. Республиканский семинар на Радо за делом министра сельского господарки и харчевания Беларуси и не Зайца прошел у Пуржанском районе. У центра уваги были пытания на рыхтовке кормов и перепроцовке отходов льновой творчести. Брестская область сегодня республиканский лидер по нарыхтовцы корму. Аграры региона уже на запасе лишь двух миллионов тонн зеленой массы. Мета республиканская семинара на становших прикладах показать отстающим, как необходимо организовать процесс, чтобы отрымать добрые выники и у оптимальные термины. В Пружанском районе всегда заготавливаются качественные корма и всегда заготавливаюсь оперативно и вовремя. Показываем всю гамму техники, которая имеется наша отечественная, это Полесье КГ-6, Полесье 800, Яугары и иностранное изготовление, которое у нас участвует в работе. И стоит задача по техническим возможностям у нас за 20-21 день убрать кукурузу носилась. И главное, что сегодня на этом семинаре мы отрабатываем, что не упустить фазу уборки. Отметно и то, что все у в Пружанском районе уся выращенная кукуруза с мясцового насения, якое было допрацовано на Ивацевицком кукурузокалибровочном заводе. Ознайомились удельники семинара семинара из техникой, с допомогой якой мясцовые механизаторы досягнули таких высоких выников. Объектом уваги стали и сучасные технологии по нарыхтовце и сбиражении кормов. И еще один узорный приклад Брешчины по работе у сельской господарцы – это перепрацовка льно-трасты. Сучасный технологичный процесс продемонстровали гостям. Наша область к счастью, да не к счастью, а к нашему удовольствию в этом году и в этом вопросе в лидерах у нас самый высокий и урожайность льнотресты и номер качества, то есть ее самое высокое среди всех областей республики. Аграры Брестской в области плануют полностью скончить уборку кукурузы на силос уже до конца вересня. Таких же темпов у работы необходимо притримливаться и не промороживать час и иншим областям республики. Было отзначено на пленарном посяджении республиканского семинара Нарады. Юрий Печур, Роман Биш, Александр Севицкий, областные новины, Пружанский район.